Давайте. Толпа. Какая толпа? На всех моих белых. Я делаю кэш, он летит как подо мной дроп-топ, я лечу как. Кто под ним? Дроп-топ? Кто? Там рэп, муай-тай, хентай, бентай, гитрахнул твою first strike. Вот мне кажется, что типа Михей это реально вот, легенда, которой Кизару таким образом привлекает внимание своей какой-то фан-базы, которая, возможно, про Михея ты и не слышала, или слышала про Михея как про автора песни «Сука, любовь». Кто такой Сергей Крутик? Кто допускает, что это Михей? Что? Там такие разнообразные локации, такие трюки он показывает. Понимаете, это огромная работа съемочной команды. Такое ощущение, что Кизару просто наснимал, типа, дефолтных кадров, и они, на всю дискографию Кизару в целом